Здравствуйте, друзья! Почему у славян отобрали календарь? Благодарю всех, кто подписался на мой канал и смотрит мои видео. Ссылка на статью в описании. Автор статьи Терещенко Григорий. Любая точка отсчета, например, времени координат высоты, является наиболее удобной условной величиной для всех людей, которые ее используют. Будем считать это утверждение аксиомой. Какое событие может стать точкой отсчета для календаря? Безусловно, какое-то значительное событие, о котором знали большинство людей, и которое затронуло судьбы всех людей, использующих этот календарь. Давайте попробуем применить это правило к нашему современному календарю. Какое событие послужило точкой отсчета текущего календаря? Многие без сомнения ответят Рождество Христово, далее РХ. За разъяснением данного события обратимся к справке. По сведениям интернет-ресурса Википедия, Рождество Христово – один из главных христианских праздников, установленный в честь рождения во плоти Иисуса Христа от Девы Марии. У нашего народа был свой календарь, который заменили на лжекалендарь, то есть на календарь текущий. Для доказательства и опровержения любой версии нам нужно установить, с какого времени начал использоваться текущий календарь. Настоящий славянский календарь начинает свое исчисление с момента сотворения мира в звездном храме, далее СМЗХ. А текущий, который мы используем сейчас, это навязанный нам сионистскими мудрецами календарь от Рождества Христова. Для ответа на этот вопрос перенесемся не в нулевой год нашей эры, а всего лишь в 1700 год. После подмены русского царя Петра I, в то время, когда он находился в Европе с великим посольством, на самозванца лже-Петра Великого, по возвращению домой он издал ряд указов, имевших весьма губительные последствия для русского и других коренных народов России. Вот один из них. В лето 7208 от сотворения мира в звездном храме Петр I повелел 1 января поздравлять друг друга с новым 1700 годом от Рождества Христова. Это совершенно точная информация, ее никто не скрывает, просто они умалчивают. Именно в этот момент и произошло уничтожение нашего славянского календаря и замещение его сионистским. Как все знают, царь-реформатор Петр I прорубал окно в Европу, когда все нормальные люди ходят через дверь. Он перенимал и вводил все западное, заставил мужиков носить платья с рюшечками, ленточками, бантиками, заставил брить бороды, богатство рода, чтобы все мужики были женоликими, навязывал своему народу табакокурение и многие другие непристойности. При дворе на русском языке не разговаривали, так как он считался языком простого народа. Разговаривали на германском, голландском языках, то есть называли его Герпитер. Мы во все времена считали не года, а лета. Заметьте, древние своды о прошедших событиях назывались летописями, а не годописями. Писали их летописцы. Мы до сих пор спрашиваем друг друга, сколько тебе лет, а не сколько тебе годов. Существует слово летоисчисление, но нет годоисчисления. В лето 7208 от сотворения мира в звездном храме Петр I перенес новолетие, издав 20 декабря указ поздравлять друг друга 1 января с Новым годом и ввести новый иностранный юлианский календарь, где после 31 декабря 7208 года от сотворения мира в звездном храме начиналось 1 января 1700 года от Рождества Христа. До 18 века в московском государстве было принято летоисчисление от сотворения мира, то есть от Адама, введенное в Византии в VI веке. Сотворение мира относилось к 5508 году до нашей эры, то есть тут виден плагиат нашей последней календарной формы счисления. Иностранное год созвучно с нашим год, только наш обозначает временной отрезок. С годом связано слово «годить», «ожидать», отсюда «погоди», «подожди меня» и так далее. Поэтому так легко год стал годом. Этот вариант блестяще разрешает все противоречия логики и фактов без навязывания чьего-либо авторитетнейшего мнения. Будь то академик РАН, доктор исторических наук, научный коллектив НИИ и других бессовестных или глупейших лгунов.
Значит, всего 318 лет назад, на октябрь 2018 года от Рождества Христова и месяца Айлет 7527 года от сотворения мира в звездном храме, у нас был другой календарь, начинающий свой отсчет от события, которое называлось сотворение мира в звездном храме. Что за событие, так называемое, было выбрано для точки отсчета настоящего календаря? Точкой отсчета прошлого летоисчисления, сотворения мира в звездном храме, наших предков послужило заключение сотворения мирного договора в звездном храме, в современном понимании в учебном заведении, с проигравшей стороной. Этой проигравшей стороной была империя Великого Дракона, современный Китай, древняя Аримия. А звездный храм, в котором был заключен мир, располагался в то время на территории нынешней Сибири. Очередная победа досталась нашим предкам столь тяжело, что, заключив с проигравшей стороной мирный договор, они решили увековечить память о данном событии в веках. Именно поэтому у наших предков и возник новый календарь, или правильнее сказать Каляды-дар, согласно которому сейчас 7527 лето от сотворения мира в звездном храме. На октябрь 2018 года от Рождества Христова. Можно только представить себе, насколько тяжелой оказалась для наших предков эта победа, если они от данного события начали свое новое летоисчисление. Символом этой победы стал всадник на коне, русский витязь, поражающий копьем дракона. И хотя сейчас данный образ и считается относящимся к христианскому миру, и художники рисуют его на иконах для церквей как святого Георгия Победоносца, но на самом деле появился этот образ на много тысяч лет раньше возникновения как христианской религии, так и любых других мировых религий тоже. Несмотря на все происки социальных паразитов, им не удалось скрыть все доказательства использования календаря, начинающего отсчет от сотворения мира в звездном храме. Это и книги с еще совсем недавних времен, например, 300 лет назад, и надписи на старинных храмах и надгробных камнях князей, и многие другие свидетельства, которые не смогли уничтожить, а возможно посчитали, что никто не додумается обратить на них внимание. Обратите внимание, что на изображениях иногда вместе со старым летоисчислением присутствует и новое от Рождества Христова. Это не случайно, ведь после смены Петром I календаря многие десятки лет народ продолжал путаться, мысленно опираясь больше на старый, привычный ему календарь, нежели на новый. А многие люди вообще саботировали нововведение Петра I принципиально. Например, Александр Сергеевич Пушкин свои произведения продолжал подписывать датой согласно старому стилю. Пушкин и такие же, как он, люди не хотели, чтобы вот так в одну секунду, благодаря росчерку пера государева под указом о смене календаря, их родина потеряла более 5500 лет истории. Поэтому для лучшего понимания людьми текущей даты на произведениях, родившихся на свет в 1700 году от Рождества Христова и позже, проставлялись даты согласно и старому, и новому стилю одновременно. Лето 7262 1754 года от Рождества Христова в Дмитровском скиту Беловодье в 30 мерных верстах от города Тары Советом старейшин было принято решение об использовании двух летоисчислений, дабы избежать гонений и сотворения всяческих бед славянам святой старой православной веры от государевых служивых людей и от служителей Византийской христианской церкви. Самыми древними цивилизациями, согласно официальной истории, являются китайская 5000 лет и шумерская 6000 лет. Вот тут и можно сравнить возраст шумерской цивилизации и возраст нашей Родины, который не ограничивается 7525-летней историей, потому что до победы над империей Великого Дракона у наших предков был другой календарь с другим летоисчислением, согласно которому сейчас лето 13025 год от Великой Стужи. А до этого календаря был третий, и так далее вглубь веков и тысячелетий. И сам мирный договор между русами и империей Великого Дракона был заключен в день осеннего равноденствия, или в первый день первого месяца лета 5500 от Великой Стужи. Великая Стужа – это великое похолодание, или по сути дела ледниковый период. Если вы когда-нибудь увидите старинную летопись или другое произведение, датированное по новому стилю, но ранее 1700 года от Рождества Христова, например, 1630 год от Рождества Христова,
то можно быть уверенным, что это грубая подделка, потому что раньше 1700 года от Рождества Христова на Руси данный календарь не использовался. Все настоящие неподдельные произведения до 1700 года от Рождества Христова датировались только летами от сотворения мира в звездном храме. Простыми словами, не было годов до 1700 года, это просто пересчет. Неискушенному в методах геноцида человеку может показаться странной информация о необходимости кому-либо тотальной лжи относительно календаря. Казалось бы, какая разница в календарях? Придумали точку отсчета и живи не тужи. К сожалению, с такими подходами жить и не тужить можно будет, но, как показывает практика, недолго. Смерть планеты и народов, ее населяющих, неизбежна. Как это уже не раз было с другими планетами. Троара, Аркольня, Рутте-Земля. Информация о реальности данных событий полностью подтверждается страхом социальных паразитов перед возможностью ее распространения. Каждый из нас может поддержать великого русского писателя Александра Сергеевича Пушкина по противодействию незримому геноциду славян и распространить информацию о существовании в прошлом календаря, начинающего отчет от событий сотворения мира в звездном храме. Это будет одним шагом к событию, когда на нашей планете будут побеждены социальные паразиты и наступит возрождение нашей цивилизации. Такое событие может стать новой точкой отсчета календаря будущего, а наступить такое событие должно в наше поколение. Хочу напомнить, что мое мнение не всегда совпадает с мнением автора статьи. Автор статьи – Терещенко Григорий. Поделитесь моим видео в соцсетях с родными, друзьями и знакомыми. Люди имеют право знать все точки зрения. Всем спасибо за внимание, буду рад вас видеть на своем канале снова.